С кем ты сейчас разговариваешь? Кого, по-твоему, ты видишь? Знаешь ли ты, сколько я зарабатываю в год? То есть, даже если бы я сказал тебе, ты бы не поверила мне. Знаешь, что случится, если я вдруг решу не ходить на работу? Бизнес, достаточно большой, чтобы быть в списке NASDAQ, сдохнет. Исчезнет. Он прекратит существовать без меня. Ты точно не понимаешь, с кем разговариваешь. Так давай я объясню тебе. Я не в опасности, Скайлер. Я и есть опасность. Кто-то откроет дверь, и в него выстрелят. Думаешь, это про меня? Нет. Я тот, кто стучит в дверь.